Кожен господар кооперативної квартири, гаражу або дачі кажуть фахівці, який сплатив у свій час пай, має право на нерухомість. Але поки він її не зареєструє, він не може стати повноцінним власником. Закон не дозволяє ні продати, ні обміняти, ні подарувати ці об'єкти. Именно поэтому государство уделяет этому особое внимание. Главную цель, которую мы преследуем, это, во-первых, объяснить гражданам тот порядок, который существует, для того, чтобы они им воспользовались, и подтолкнуть, по сути, население, для того, чтобы завершить этот процесс уже на 100% оформления кооперативной собственности, что, в принципе, на что, в принципе, и настроено создание единого органа реализационной службы. Для оформлення кооперативного об'єкта його власник повинен надати до реєстраційної установи лише основні документи: правоустановлюючи папери на майно, копію паспорта та кода, оригінали квитанцій про сплату держмита та за отримання витягу з держреєстру. Следующим обязательным документом является документ о присвоении адреса данной квартиры. Этот пункт порядка в этом году породил достаточно много разговоров и обсуждений среди граждан, среди регистраторов. И сегодня мы имеем официальное разъяснение Государственной регистрационной службы Украины о том, что данный документ может выдаваться либо органам местного самоуправления, Харьковским городским советом в нашем случае, либо другим уполномоченным органам, либо как альтернатива выдаваться в виде справки председателя кооператива, что значительно упрощает данную процедуру. Член кооператива обращается к председателю, и председатель дает ему официальную справку за своей подписью, за печатью кооператива о том, что данный жилец действительно проживает в такой-то квартире, и в данной квартире присвоен такой-то адрес. Також у реєстраційній службі наголошують, неможливо здійснити реєстрацію всіх квартир кооперативного будинку за одним загальним пакетом документів. За кожним помешканням треба надавати окремий набір паперів. Олександра Софіянова, Віктор Ноздрачов, Харківські звісті.